больны не мной. Мне нравится, что я больна не вами, что никогда тяжелый шаг земной не уплывет под нашими ногами. Мне нравится, что можно быть смешной, распущенной и не играть словами, и не краснеть. Цветаевский костер в Балаково приветствует Елабуга. Дорогие друзья, в 10-й раз вы уже собираете почитателей высокой поэзии. Только двух женщин называют поэтами – Марину Цветаеву и Анну Ахматову. Они хорошо известны и любимы во всем мире. Их имена стоят рядом. Издаются их совместные сборники. Когда говорят об одной из них, обязательно упоминают вторую. Творчество их раздельно, но совмещение принадлежит вечности. Пусть же сегодня прозвучат голоса их сердец. Пусть пламя юбилейного костра будет ярким и жарким. Организатор Цветаевского костра в Елабуге, редактор международного сайта «Цветаевские костры» Елена Оздина. Ну, вот. Голоса, поющих по-разному об одном и том же. Пожалуй, тема любви в творчестве любого поэта одна из самых главных. И в творчестве Ахматовой и Цветаевой это тоже главная тема. Любовь в лирике Марины Ивановны Цветаевой – безграничное море, неуправляемая стихия, которая полностью захватывает и поглощает. Лирическая героиня Цветаевой у всех земель, у всех небес. От того, что лес моя колыбель и могила лес. От того, что я на земле стою лишь одной ногой. От того, что я о тебе пою, как никто другой. Я тебя твою у всех других, у той одной. Ты не будешь ничьей жених, я ничьей женой. Бессмертник сухой розов облака, на свежем небе вылеплены грубо. Единственного в этом парке дуба листва еще бесцветна и тонка. Огни зари до полночи горят. Как хорошо в моем затворе тесном, о самом светлом, а всегда чудесном. Со мною Божьи птицы говорят. Я счастлива, но мне всего милей лесная и пологая дорога, убогий дом, скривившийся немного, и то, что ждать осталось мало дней. Шаль из турецких стран пала, как мантия. Вас передашь одной ломаной черной линии, холод, веселье, зной
в вашем унынье вся ваша жизнь озноб, и завершится чем она? Облачный темень лоб юного демона. Каждого из земных вам заиграть безделица, и безоружный стих в сердце нам целится. В утренний сонный час, кажется, 4:45, я полюбила вас, Анна Ахматова. Невидимка, двойник, пересмешник, что ты прячешься в черных кустах? То забьешься в дырявый скворечник, то мелькнешь на погибших крестах, то кричишь из Маринкиной башни: «Я сегодня вернулась домой». Полюбуйтесь, родимые пашни, что за это случилось со мной? Поглотила любимых пучина, и разграблен родительский дом. Мы с тобою сегодня, Марина, по столице полночной идем, а за нами таких миллионы, и безмолвнее шествия нет, а вокруг погребальные звоны, да московские дикие стоны в юге, наш заметающий след. Жизни в гостях, жить — это только привычка. Слышится мне на воздушных путях двух голосов перекличка, двух, а еще у восточной стены в зарослях крепкой малины темная свежая ветвь бузины. Это письмо от Марины. Слышится мне на воздушных путях двух голосов перекличка. Первый стих. И все переправляю слово. Я стол накрыл на 6, ты одного забыл, 7. Не весело вам 6. На лицах дождевые струи. Как мог ты за таким столом 7 позабыть, 7? Не весело твоим гостям. Бездействует графин хрустальный, печально им печален сам. Непозванная всех печальней, не весело и не светло. Ах, не едите и не пьете, как мог ты позабыть число? Как мог ты ошибиться в счете? Как мог, как смел ты не понять, что 6, 2 брата, 3 ты с женой, отец и мать, есть 7, раз я на свете. Под лаской плюшевого пледа вчерашний вызываю сон. Что это было, чья победа? Кто побежден, кто побежден? Все передумываю снова,
всем перемучиваюсь вновь, в том, для чего не знаю слова, в том, для чего не знаю слова, была любовь. Кто был охотник, кто добыча, все дьявольски наоборот. Что понял длительно мурлыча сибирский кот, сибирский кот. В том поединке своей воли, кто в чьей руке был только мяч, чье сердце ваше ли, мое ли, чье сердце ваше ли, мое ли, летело вскачь. А ты думал, что я такая, что можно забыть меня, и что брошусь, моля и рыдая под копыта гнедого коня? Или стану просить у знахарок в наговорной воде корешок? И пришлю тебе странный подарок, мой заветный душистый платок. Будь ты проклят, ни стоном, ни взглядом окаянной души не коснусь. Но клянусь тебе ангельским садом, чудотворной иконой клянусь, и ночей наших пламенным чадом я к тебе никогда не вернусь. Каждому дню. Широкий желтый вечерний свет, нежно-апрельская прохлада. Ты опоздал на много лет, но все-таки тебе я рада. Прости, что я жила скорбя, и солнцу радовалось мало. Я не судья поэту. Не смейте судить поэтов, их судят на небесах. Там строки земных сонетов распробуют на устах. Не вам их прощать, презирая усмешкой лукавой в глазах. Врата им открыты рая распятиями на образах. Спасибо. Завтрашнего дня ловлю измену в каждом слове, убывающей любови. Звезда восходит для меня, как незаметно отлетать, почти не узнавать при встрече, но снова ночь и снова плечи в истоме влажной целовать. Дневник милый, город дальний, унеси мои слова, чтобы сделался печальным тот, кем я еще жива. Я милой не была, ты мне постыла, пытка длилась, и как преступница
плюшевого пледа вчерашний вызываю сон. Что это было, чья победа? Кто побежден, кто побежден? Все передумываю снова, всем перемучиваюсь вновь. В том, для чего не знаю слова, в том, для чего не знаю слова, была любовь. Музыки не было. Так что давайте вот отдадим, кстати, дань первому костру. Исполним эту песню. Мне нравится. Мне нравится, что вы вольны не мной. Мне нравится, что я больна не вами, что никогда тяжелый шаг земной не уплывет под нашими ногами. Мне нравится, что можно быть смешной, распущенной и не играть словами, и не краснеть удушливой волной, слегка соприкоснувшись рукавами. Спасибо вам и сердцем, и рукой за то, что вы меня, не зная сами, так любите, за мой ночной поход, за редкость встреч закатными часами, за наши негуляния под луной, за солнце не у нас над головами, за то, что я больна, увы, и мной, за то, что я больна, увы, не вами.